Всем привет, с вами Razor Channel, и сегодня я вам хотел показать, как сделать полностью механический камин со скриптом на Redstone Minecraft Pocket Edition. Для этого нам понадобится липкий поршень, Redstone и рычаг. Ну и забыл сказать, что нам для этого понадобится огонь. Так, берем, делаем яму в 2 блока. Извините, чтобы наступил день, и можно было нагляднее показать. Так. Копаем там яму в 2 блока глубину, ставим туда редстоун. Здесь тоже ставим редстоун. Тут ставим поршень. Потом дальше мы берем и поджигаем. Делаем вот так. Теперь можно просто взять любой блок. Я возьму кирпич. И просто закрываем со всех сторон камнем. Нежелательно дерево закрывать, потому что оно может загореться. Ой, извините, пожалуйста. Так, теперь просто если мы тапаем, то вот, огня нет. Если тапаем еще раз, огонь загорается. Итак, всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. А с вами был Razor Channel. Всем спасибо, всем пока.